Dito kami ngayon sa train station kasi hatid namin yung mga sister-in-law ko pauwi ng Gomel at saka Polats. So yung unang sasakay si Aksana papuntang Polats. So yung schedule na is 5 p.m. at saka si Katya naman is 7 p.m. pa yung alis niya. Поезд региональных линий эконом-класса Минск, Молодечно отправится через 5 минут с 23-го пути. Да, я уже ради это.
Для другой платформы отправится в 18:55. Поезд региональных линий эконом-класса Минск, Беларусь находится на втором пути у второй платформы. Отправится в 18 часов 55 минут. Поезд межрегиональных линий бизнес-класса УМАР-708 Минск-Гомель находится на 8 пути для четвертой платформы. Отправится в 19:01. Номер вагона машины поставлены. Поезд межрегиональных линий бизнес-класса Только вниз. А, тут сатанизм. А где ты будешь сидеть? Вот на этой стороне. Я же это не видела. Ну, хорошо.